Амстердам пришла весна, солнышко светит из облаков. На самом деле, вроде все это и кажется очень таким атмосферным, весенним, и в воздухе пахнет весной, но поверьте мне, когда это плюс 5 и дует холодный ветер с моря, это определенный вайб. Вайб, как холодно, можно я останусь дома. Это похоже на шляпу или на кое-что другое, ну решайте сами.